А вот автолюбителей спустят на землю. Теперь все нарушения будет фиксировать гражданский патруль. Машина, оснащенная камерами, двигается по городу и снимает все вокруг себя. А данные тут же направляет в госавтоинспекцию. Эльмира Заляева изучила регистратор на колесах. У нас стоит 4 камеры. Одна вперед, одна назад и 2 влево-вправо. То есть максимально, чтобы охватить дорожную обстановку. Обзор на 360 градусов, все происходящее снимается на видеокамеры. Снаружи цветографические обозначения, внутри все уставлено специальной техникой. Состояние дорожного полотна, разметки, все это можно контролировать с помощью 4 установленных в авто камер видеонаблюдения. В машине даже есть оборудование, которое позволяет следить за качеством обслуживания автолюбителей. Например, вот такие экспресс-тестеры, которые могут сразу определить качество бензина на заправках. Результат проверки топлива: красные или зеленые наклейки на заправках. Нашли яму, фото на сайте. Зафиксировали нарушителя, заявление в ГИБДД. Правда, здесь нужны доказательства. Тут-то и пригодятся отснятое видео или показания алкотестера. По этому маршруту гражданский патруль двигается давно. Правда, скрыто. Теперь на старт выехали официально. Сейчас мы придали статус, что у нас именно патрульный автомобиль именно для этих целей появился. Мы раньше на каких придется, на своих там, на пешком ходили. А сейчас вот именно мы будем с символикой. Съехать с плохой статистики аварий на дорогах решили помочь Федерация автовладельцев России. Так и появился этот народный дозор. Чем больше участвуют в надзоре люди или там члены общественной организации, чем люди, наши участники дорожного движения чувствуют контроль, и при том контроль не только со стороны госавтоинспекции, я думаю, это будет иметь дисциплинирующий эффект. Пока по улице Казани будет курсировать только одна машина. Эльмира Заляева, Илья Шорин, Вести, Татарстан.